В районі Суджі трішки, скажімо так, південно Східніше є населений пункт Пльохова селище. Кажуть, що власне, там також зайшли вже сили офіційно, ну як офіційно, самі бійці повідомляють. І що найцікавіше, що кажуть, що зараз відбувається наступна ситуація. Ті території, які вже не підконтрольні росіянам зачищаються. Тобто є якісь знаходять міні-котли, міні і їх повністю зачищають. Я так розумію, аби повністю вибудувати фортифікації і лінії оборони. вони кані, як сиділи часті в Вопах, в зводних опорних пунктах, родних опорних пунктах, вони ж так і далі продовжують сидіти. Зв'язі немає. вырубили все, у них даже сейчас YouTube там с интернетом выключается, перепугу. То есть, по большому счету, без команды российские подразделения никуда двигаться не будут, поэтому будут сидеть, и мы их тепленькими сейчас возьмем. Они сдадутся однозначно, потому что они сейчас находятся, получается, уже в тылу наших войск. И там действительно будет происходить сейчас зачистка. Довольно-таки большая территория, в районе 300 квадратных километров сейчас, а там сейчас работы и работы. Население, пророссийски настроенное население ушло, надеюсь, за Урал, чтобы два раза не переезжать, уже об этом говорили. А про украинское настроенное население на местах никто их, естественно, не трогает. То есть встречают освободителей нашей украинской земли. До речі, пане Романе, вже такі нюанси зауважують, що вже 6 серпня почалися певні маневри в Курській області. Ніхто унітазів не краде. І раз і друге немає зовсім так званого опалчення російського. Вони ж так вони ж так захищають свою землю. Абсолютно ніхто не протестує. Більше того, зараз з'являється вже відео, як створюються підрозділи, які підтримують вивільнення Курської області. Брянщина, Курщина, Белгородщина – это украинские земли. Там сотни лет жили украинцы. Там даже фамилии украинские до сих пор остались. И обрусение стопроцентного не произошло. Потому естественно, что часть местного населения она будет поддерживать. Украинские войска, больше скажу, просят не уходить то есть просят не уходить и оставаться, двигаться на север, то есть освободить, я по ним не просто так, это не сарказм, освободить эти земли от российского влияния, то есть вернуть обратно украинские земли в Украину. Но этот вопрос, конечно, уже такой геополитический, его будут решать дипломаты и соответствующего уровня. Але само населення, звісно, виказує такие положительні емоції. Так як мінімум, а зараз уже вже пряма Действительно, Дійсно, здається ополчение, только ополчение, яке будет воювати проти Росії за освобождение наших українських земель. Пригадую, пане Романе, ми з вами говорили більше року тому про те, що відеокамери вуличні можуть зробити біду для. Оборони України і от зараз російські засоби інформа... масової інформації кажуть, що саме в Курській області е... сили оборони України підключилися, зламали і використовують в Курській області камери відеонагляду, аби стежити, де рухаються російські війська. Ми не тільки об этом говорили в 2014 году. Ми чуть руководство МВД Донецького. не розстріляли в своє час, коли. начали заводить наши колонны войск на Донбасс для того, чтобы перекрыть границу от вторжения российских, российских оккупантов. Так вот, менты донецкие тогда, которые переобулись в полете в фуражку российскую, это уже миллиарды раз говорил, там до 10 тысяч ментов, да не, специально называю их ментами, это не сленг, это просто проклятие в этом смысле. То есть менты, которые предали присягу народу Украины, предали Украину, переобулись, так вот они, они все эти камеры, которые стояли по дорогам, они передали ключи и подали доступ российским спецслужбам. И они видели, как наши, как наши войска, мы их заводили, то есть колонны заводили, их перехватывали. А потом, когда мы уже разобрались, в, в чем речь, оказывается, все эти ментовские камеры на дорогах – это глаза противника, и как бы вы их там ни защищали – толковый хакер ее однозначно до нее доберется и будет видеть все, что происходит в движении. Естественно, наши спецы подключились к камерам, все это видели российским. И я уверен на 100%, что российские хакеры, российские спецы видят все, что происходит у нас на дорогах. Не слушайте сказки, что они там в какой-то закрытой системе Специалисты знают, как любую закрытую систему в этом мире взломать и видеть все, все, как это все двигается. Так вот, в 2014 году нам тогда пришлось перебрасывать воинские части по тем дорогам, на которых не было камер. Там есть у нас несколько дорог, которые идут вдоль каналов. Водовод, кстати, одна из трасс сейчас используется в качестве обороны в районе. Часовьяра, то есть водоводы Северский, Конец, Северский Донец, Донбасс. А вот вдоль всего водовода идет дорога, на которой не было камер. Нам пришлось и перебрасывать войска именно там, понимая, что менты сдадут и реально сдавали. То есть это была проблема. Ну а сейчас мы воспользовались таким же механизмом по России. Они также самые эти камеры оставили. У ментов основная задача бабки себе набивать. Через штрафи, через що угодно, і от користуємося сейчас этой ментовской слабостью слабості пане Романе. Згадуючи Ліпецький вчорашній переліт безпілотників по аеродрому ліпецьк 2 Наскільки я розумію, є вже наслідки, як завжди, ми обговорюємо підтвердження. Це от і так виглядає зараз ліпецьк 2 Детонація потужна, вигоряння серйозні. Окрім заявлених 700 кабів, наче які там ліквідовані. пан Роман також повідомляє, що цілком ймовірно на цьому литовищі були Су 57 і ту 95 МС. Як ви вважаєте, чи справді ці літаки могли дислокуватися на цьому аеродромі? Это фото зоны выгорания, то есть туда, куда попадали наши беспилотники или дальние средства поражения другого уровня. И, естественно, зон, зона возгорания, зона вторичной детонации. А вот при детонации боеприпаса осколки летят на дальность 1,5-2 километра по разным оценкам в зависимости от силы взрыва, так вот эти осколки, вторичная детонация, эти осколки э, могли повредить э, самолеты, которые стояли э, вот в это, на, на радиусе поражения, то есть до радиуса поражения. Там были действительно Ту-95, туда они пару перегоняли э, Ту-95, э, там базировались Су-30, Су-34, Су-35, МиГ-31, Су-57, то есть это авиационная база для переподготовки летного состава, на которой находились эти борта. Еще мы, мы еще несколько раз, наверное, после подтверждения, уже реальных подтверждений именно по, авиационному, по авиационной технике поражения, мы еще несколько раз проговорим, уточнимся по бортам, какие борта, по каким бортам попали эти осколки взорвавшегося склада. Ну, представьте, несколько сотен авиабомб около 250-500 килограмм, фаб 250 фаб 500 КАБы, то есть с системами планирования и коррекции. Это все взрывалось несколько часов. То есть там покрытие довольно-таки серьезное осколками. Осколок повредит самолет легко. Сам, любой самолет, это дюраль, по большому счету, или композитный материал, который перешивается осколком с хорошей кинетической энергией. При взрыве, 300 килограмм в 500-килограммовой фаб, фаб, фабе идет довольно-таки серьезное поражение. Ну, посмотрим. Еще, я думаю, в течение нескольких дней мы несколько раз про это проговорим.